Черная бессовестная кошка. Бессовестная. Вы уже кушали вообще? Ну, раздели тогда и Вести, и ей. Раздели напополам. Веста ж тоже хочет. Она вон сейчас съест тебя за твоим плечом. И сама бери другую, тогда и ешь давай. Мама, блин, а вот жадина. Ну, бессовестную. Осталось последнего. Ну все, ешь. Я же бакаса не заметила. Ты быстрее кушай, они не съедят. Веста уже съела. Веста клювом не щелкает, а? Ну, бессовестная кошка. Рыжая лиса. Лисица видит сыр, лисицу сыр пленил. Рыжая плутовка. Ты смотри, не балуйся, а то она сейчас заберет у тебя. Заберет! Отдавай ей. Какая любовь. Вот, все забрала. Все, побежала, побежала, побежала. Рыжая лисичка. Хвостик он какой. Мам! Ну, вон черненькая кысочка пришла. Еще одна. Что, ты съела свой кусочек колбаски? Это последнее, ты понимаешь, а? Не дам. А вот не дам. Попрыгай, как собачка. Я сдавалась. Угу. Не подпускай ее к колбаске. Иди отсюда. Еще одна пришла. Ну что? Она мои руки облизывают. Ну, потому что они колбаской пахнут. Вкусно? Давай, не смейся, кушай. Мама, спаси меня от этих вампирш маленьких. Ну, вон они которые все не уже. пролезут. Мяу-мяу. Мы поели, вкуснятина, София, спасибо. Мы так наелись, да? Одна не наелась. Ну. Ой, вкусняшка, вкусняшка. Ой, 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 ой. Ой, какая прелесть, какая. Ну, перестань. Хватит им давать. Все, нельзя.